Всем привет, друзья! Что, подготовим такую бэмочку. Такое вот крылышко. Было завалено с гузами. Кузовчик отрихтовал. Здесь также будет крылышко пластмассовое. Но крылышко уже снимать не буду, так как оно новое, китайское. Что, начнем, расшлифуем эту зону ремонтную. Ставлю 80-очку. И погнали. Так, ребята, 80-очкой я расшлифовал. Сейчас немного пройдем еще 120-очкой. То есть можно шпаклевать свободно на 80-ку. Если шпаклевать будете еще повторно, по второму разу, свободно на 80-очку. Просто она у меня подсела, уже стала даже лысая, можно сказать. То есть сейчас новенькую поставим 120-очку и красивую рисочку сделаем. И обезжириваем с антисиликончиком. Переходим сейчас на эту другую зону. То есть объясняю, эта шпаклевка, то есть тонко не работает. Ее надо немножко побольше наваливать. Тогда она очень хорошо себя ведет. Чем дольше играем, как говорил, тем меньше у нас дырочек остается. Так, ну просушил лампой. Давай, кидаем 120-очку на машиночку, немножко собьем, подровняем самое грубое и потом вручную начнем разбивать.
раскидаем такую. Берем такую-то лодочку. Резиновая, мягкая. 240-ка. Вполне достаточно, поверьте. Сейчас эту же 240-ку ставим, пройдем эту зону. Триста двадцаточка. У меня все подлодки. Все точно так же повторяем с машинкой 120.
Так, ну вот, ребята, все готово. Здесь я перебился уже. Ну, не снимал тут. Думаю, не столь важно. Что, обклеиваюсь. Здесь будем ложить 2 слоя. Здесь по 3. Все, продуемся. Обклеиваемся. И смотримся. И все, оставляем на полчасика каких. Первый слоец такой. Он сейчас распятнится весь, а потом уже вторым уйдет. Все. Все, делаем еще одну выдержку и пройдем еще по ремонтным зонам. Все. Всем спасибо. Всем удачи. Пока. Правда, вышкурим все вместе. Так что смотрим продолжение.